Всем привет, подписчики. Черт, неправильно. Всем привет, друзья. Сегодня я расскажу страшную. Черт возьми, страшную. Мы снимаем? Всем привет, друзья. Сегодня я расскажу страшную историю про Майнкрафт. Всем привет, друзья. Сегодня я расскажу страшную историю про Майнкрафт. Так как ничего интересного про Майнкрафт я не нашел, кроме страшных историй. Ошибка. У нас произошла ошибка. F9. Блядь, где ты, черт возьми? Черт, кнопку заклеить. Всем привет, с вами Халк. Черт.